Зеленая прическа, девическая грудь, о, тонкая березка, что загляделась в пруд, что шепчет тебе ветер, о чем звенит песок, или хочешь в косы ветви ты лунный гребешок? Открой, открой мне тайну твоих древесных дум. Я полюбил печальный твой предосенний шум. И мне в ответ березка, о, любопытный друг, сегодня ночью звездной здесь слезы лил пастух. Луна стелила тени, сияли зеленя, за голые колени он обнимал меня. И так, вдохнувши глубко, сказал под звон ветвей: «Прощай, моя голубка, до новых журавлей».